Порой большое, великое начинается с незначительно малого, незаметного. Никто тогда не ведал, что с дипломного спектакля студента ГИТИСа начнется новая театральная эпоха, получившая всемирное признание. Это случилось в преддверии трагических дней распада великой страны. Простая история 4 охотников, заблудившихся в тумане безбрежного океана, объяла зрителя своей мощной энергетикой. Эта история пробудила в душе зрителя поистине великие символы и знаки. Так, повесть, написанная Чингизом Айтматовым, поставленная якутским режиссером Андреем Борисовым, русским художником Геннадием Сотниковым, явилась началом подъема всей якутской культуры. Нас актеры все говорят так, и театровед наш говорит, он создал образ, говорит. Никаким образом актер не может создать образ. Это неправда. Актер создает характер. Только характер может создать. И то это тоже разбор. Актер всегда присутствует сам. В результате света, музыкально и присутствии зрителя возникает между ним образ, как Вольтова дуга. Подарок судьбы, я считаю. Я никогда не ожидал, что в Якутском театре вот имени Оюнского может быть такая сильная театральная, так сказать, страсть и культура. Зрелость театрального мастерства, это на достаточно высоком уровне находится. С чем я вас и поздравляю. Несомненно, есть черты мастерства высокого в данном спектакле. Это я отношу и к режиссеру-постановщику Андрею Савичу. Где-то он здесь? Он стоит. Да. Молодой. Мне кажется, значит, если все будет в порядке, в том смысле, человек должен успех тоже переносить так, как надо переносить беду. Вот. Значит, если он все это, значит, правильно поймет, для себя сделает правильно, значит, ему впереди светит интересная, яркая звезда театральная. Геннадий Сотников говорил, что каждый раз, приезжая в Якутск, приезжает за русским театром, за русским ощущением Саха-театр. В таком признании, конечно, есть и ваша заслуга, Александр Викторович, поэтому мы хотели бы от вас услышать, как это было. Осенью 1983 года я был на фестивале в Армении, Шекспировский фестиваль всесоюзный. Туда приезжали разные театры из всех республик с шекспировскими спектаклями. И вот когда я оттуда вернулся, я вернулся раньше времени, потому что Министерство культуры РСФСР, теперь Россия, попросила меня поехать в Якутск, выбрать спектакль для фестиваля, который в 1984 году должен был состояться в Хабаровске. Я прилетел в Москву, пришел в управление, театральное управление Министерства культуры, и там меня, значит, замминистра тогдашняя попросила, чтобы я в Якутске выбрал либо русскую драму, либо якутский балет. Потому что в Хабаровске не будет синхронного перевода, якутского языка никто, помимо якутов, не знает, поэтому надо либо русскую драму, либо якутский балет. Я прилетел в Якутск и стал ходить смотреть спектакли русского драмтеатра. Это было ужасно. И я понял, что нет, ни в коем случае это не может быть взято на фестиваль, тем более ты же несешь ответственность, как тот, кто выбрал. Я стал ходить на спектакли якутского балета, и это тоже была катастрофа. Я ушел в антракте, а публики не было вообще. На сцене больше было народу, чем в зале. Гораздо.
На сцене была толпа, а в зале, по-моему, 5 матерей с детьми, наверное, ждали своих мужей со сцены, когда они сойдут. Вот, я ушел в антракте. Значит, а на следующее утро меня вызывают в обком партии, в Якутский обком. А это тогда вот было самое главное начальство Якутии. Теперь это у вас называется президент или глава республики, а тогда это был секретарь обкома. И он сидит, рядом сбоку сидит директор театра, и этот большой начальник говорит: товарищ Менкин, это как же вы себе позволяете уходить в антракте? Что это за поведение такое? Там, тра-та-та. И начинает мне мораль читать. Я потерпел немножко, когда он паузу сделал, я ему говорю: если бы я знал, что во втором акте играть будет другой оркестр, я бы, конечно, остался. И вижу, как он пытается понять, что я сказал. А вообще-то эта фраза в переводе на русский означала, что оркестр ваш такой ужасный, что второй акт не имеет смысла его слушать. А у меня это было еще и дополнительное основание, потому что когда начался антракт, музыканты из оркестровой ямы ушли, там сидит одна девочка-скрипачка, а скрипачи близко к рампе. Я наклоняюсь так и говорю: скажите, говорю, а вам духовые, вот как вам духовые эти? Она мне говорит: знаете, я стараюсь играть погромче, чтобы их не слышать. Ну, понятно, да? Что скрипачка старается заглушить эти адские звуки духовых. Ну вот. И вот на следующий день мне уже надо улетать. Вечером ко мне в гостиницу приходит парень незнакомый, молодой, и говорит: вот я режиссер, у меня есть спектакль, прям вот точно для фестиваля, возьмите его. Я говорю: я не могу, не глядя. Но мы не можем его показать. А что случилось? А ушел в мерзлоту, утонул театр, провалился в вечную мерзлоту. Вот. Но декорации, говорит, мы спасли, костюмы спасли, а так все. Я говорю: не глядя, я не буду рекомендовать. Завтра я улетаю днем. Покажите мне утром хотя бы 2-3 сцены. Может быть, что-то. Сам я, конечно, не верил ни во что. Вот. А где? Я говорю: ну, договоритесь либо с русским театром, либо с оперным. Он утром приходит, договорился он с театром, разрешили повесить декорацию, и вот они мне, мол, сейчас там покажут. Я прихожу в театр, там, конечно, ничего не готово, нормально. Вот, иду к директору, мы с ним там беседуем, а время идет, а все не готово, уже скоро самолет. Директор звонит в аэропорт. Ему говорят: туман, вылетов нету, откладывается. Ну, мы сидим дальше, ждем. И вот так повезло и мне, и театру, и всем, что туман держал меня в Якутске ровно столько, сколько надо. То есть вот это вот судьба. И, наконец, они там что-то повесили, позвали в зал. Я сажусь, на сцене лодка, а это же известная история, это Айтматов, Пеги пес, бегущий краем моря, все тогда это читали, у всех это было на слуху, сюжет понятен. А если кто сейчас не знает, то я скажу. Значит, охотники на морского зверя отправляются на лодке своей в море, и вдруг туман, берега не видно, никакой навигации теперешней у них, конечно, нет, никаких мобильных телефонов тогда не было в природе, это 100 лет назад. А в лодке старик, 2 его сына и внук, сын одного из сыновей. И вот взрослые по очереди уходят в воду, чтобы оставить воду для мальчика. Старик, потом, по-моему, брат, потом отец, и мальчик остается один. И вот когда он остался один, туман рассеялся, и вот берег. И он знает уже, куда грести. Потрясающая история о самопожертвовании, настоящем самопожертвовании, сознательном. И надо еще сказать, вот эти самопожертвования, эти подвиги, они очень разные бывают. Когда человек видит вдруг, что пожар и ребенок в окне,
Он не успевает даже подумать. Он бросается спасать ребенка и иногда погибает. А тут другое дело. Тут пожара нету. Тут надо принять решение. А когда ты начинаешь думать, ты начинаешь колебаться неизбежно. Поэтому вот эти подвиги, вот эти самопожертвования, сознательные, обдуманные, это самые весомые, потрясающие. Мы все в одной лодке. Всем нам должна выйти одна судьба. Судьба, судьба. От судьбы не уйдешь. Известно на то она и судьба. Хочешь покорись, хочешь нет. Раз нам конец, кому-то можно и самому поторопить судьбу, чтобы другие повременили. Сам подумай, а вдруг тучи откроются, пустишься из последних сил, и земля уже будет на виду, и не хватит нескольких глотков воды, чтобы душу дотянуть. Разве разумно? Разве не обидно будет? Синяя мышка, дай воды. Ну как там Мылгун? Да все так же лежит. Лежит, говоришь. Придет в себя, передай ему. Хорошо, все передам, как было сказано. Помнишь, как-то купцы приезжали на оленях, топоры меняли и разные вещи. Тот рыжий говорил, что был в какой-то далекой стране человек, который пешком прошел по морю. Ведь были такие люди. А у нас самое великое — рыба-женщина. Пора. Я свое пожил. Сила уходит. Я хочу сам. Не удерживай, вы еще продержитесь, там есть еще немного воды. На сцене лодка, люди в национальных костюмах, в кухлянках, как они там называются, меховые. И вот они садятся в лодку, а я в портере. А лодка носом к портеру. И рабочие сцены за веревки, невидимые нам, конечно, оттянули лодку к заднику и отпустили. И она полетела над головой. И музыка вот эта, и морское все. Вот так, как будто волна ее подняла. Мороз по коже, я думаю, боже ты мой, какая красота. Какое решение потрясающее вот это. Пару сцен показали они с танцующими девушками, которые танцуют на берегу, ожидая возвращения мужчин. Очень впечатляюще. Я еще потом Андрея Борисова, который вот был режиссер, вот этот молодой парень, я говорю, слушай, как они танцуют у тебя, это очень интересно. Он говорит, а как же ты думал, должна танцевать женщина, чтобы мужчина при минус 50 задумался о том, чтобы как-то раздеться. Вот такая была история. И я, конечно, понял, что это абсолютно годится. Улетел в Москву, пришел в министерство, пришел к этой даме, замминистра, и говорю, выбрал, да, вот будет желанный голубой мой берег. Или зеленый, уже теперь не важно. Она говорит, это русский? Я говорю, нет. Это балет? Я говорю, нет, это якутская драма. Якутский драматический театр. Я же сказала, я говорю, вот поверьте, все поймут. Повесть все читали, сюжет все знают. Достает до сердца, до кишок, до чего угодно. Берет вот прямо за душу. Ну, в общем, я ее долго уговаривал, и она согласилась рискнуть. И так на меня еще посмотрела, что, мол, ну, смотри, включила спектакль в программу фестиваля в Хабаровске. Я пришел домой, написал Андрею Борисову письмо большое.
Смысл его был один. Андрей, умоляю, сократи все разговорные сцены. Никому ничего этого не надо. Критики по-якутски не понимают, перевода не будет. Они устанут, озвереют, они возненавидят просто. Оставь максимально пластику, лодку, танцы, все. В общем, спектакль он сократил, сейчас я твердо не скажу, но я думаю, от 2 часов остался, может, 1 час 15. И вот, пожалуйста, спектакль в Хабаровске прошел. 1 место за режиссуру, 1 место за сценографию, главный приз за актерские работы. Ну, просто он сгреб все призы. Все 1 места забрал. Это было счастье настоящее. В награду его немедленно включили в Тбилисский фестиваль молодежных спектаклей. Якутского театра действительно поразил меня. Он убеждает в том, что развитие национального искусства, национальной культуры возможно лишь в том случае, если обращаться к таким общезначимым проблемам, темам, как это происходит в спектакле. И еще одно обстоятельство, благодаря которому ваш спектакль, мне кажется, предстает в дополнительном ракурсе. Я имею в виду то, что перед нами, перед зрителем, в зрительском восприятии из персонажа рождается герой. Именно такой герой, острая потребность в котором, я думаю, существует в современном искусстве. Вот этим определяется, видимо, впечатление основное. Мне кажется, самое интересное произошло как раз за кулисами. Вот в тот момент, когда должна была лодка взлететь над волнами, вот тот момент, когда лодка взлетает над волнами, по театральной технике нужно подтянуть там канаты и канаты закрепить. Но по техническим каким-то неполадкам лодка начала отпускаться вниз, вместо того, чтобы подняться. И эта лодка очень тяжелая. В лодке сидят 4 человека, и для того, чтобы им взлететь над волнами, лодка должна быть закреплена крепко. И вот я вдруг увидел за кулисами, как за этот канат, который держит лодку, схватился сценорабочий Якутского театра, парень якут. Потом, значит, я подбежал к нему. Потом к этому канату подбежала актриса театра и художник, русский художник Геннадий Сотник, который оформлял этот спектакль, тоже схватил этот канат. Потом, значит, вдруг вижу, подбегает к этому канату и парень рабочий грузин и берет этот канат в руки, и мы начинаем этот канат держать. Мы держим этот канат. И вот я вдруг увидел эти руки. Вот руки какие... В общем-то, наверное, мы все держали этот канат до последнего момента, до тех пор, пока эта сцена прошла. И меня поразили вот эти руки этих людей. Эти руки были очень похожи, как мы сейчас в Грузии находимся, на грозди винограда, И в то же время я подумал о том, что, в общем-то, самая главная идея спектакля, когда вот мы все в одной лодке, а под лодкой, как сегодня говорили, может подразумевать и землю, и так далее, и так далее. Если мы все в одной лодке, если мы будем все держаться вместе, если будем держать эту лодку, этот канат, чтобы лодка не упала, чтобы земля не упала. Вот, наверное, за кулисами произошло вот такое событие. Да, а еще ведь оказалось, чего я не знал, что это дипломный спектакль. Дипломный. И если бы не эта история, он бы исчез, как исчезают самые замечательные спектакли дипломные. Вот сейчас умер Марк Захаров. Я видел самый смешной спектакль в мире, который Марк Захаров поставил в начале 80-х годов в ГИТИСе, дипломный. Но его нет, все. Он прошел как дипломный там 5 раз и конец. Ну а потом началось, выдвинули «Желанный берег» на Госпремию РСФСР. И опять счастье, потому что там в комитете по этим госпремиям сказали: вы знаете, в прошлом году получил Гончаров,
теперь пора получать Товстоногову, что-то в этом роде. Ну, большим начальникам. Если в этом году один, то в следующем другой. И не дали. И слава богу, потому что в результате дали Госпремию СССР, а это гораздо более весомое было тогда. И тоже так случилось, что одна дама в комитете по госпремиям СССР именно, а он назывался Государственный комитет по ленинским и государственным премиям. Вот. И дама это испытывала доверие к моим, значит, отзывам, потому что она очень хорошо уже знала, что вот я вот что есть, то и скажу. Не нравится, скажу, не нравится. Если говорю, что это супер, это значит супер. Рукоплескали бесконечно, как выходила на сцену Великан Джапаридзе, когда она восторженно говорила, что Мекка театральная находится не в Москве, не в Ленинграде, не в Тбилиси. Мекка к нашей радости переместилась в Якутск. Спасибо вам за такое большое наслаждение, вернее, впечатление – это не то слово, вы понимаете, впечатление. Я имею очень много всяких впечатлений от театров разных, но это не то, это входит в кровь как-то, понимаете? Вот в этом большое искусство вашего театра. Так что я очень был рад, что, как сказать, участвовал в этом деле. Ну, все совпало. Вот то, что Борисов, он же мне рассказал, как он наткнулся на это. Он летел, по-моему, из Москвы в Якутск или из Якутска в Москву. Ему надо ставить дипломный спектакль. Это он мне рассказывал. Потом уже, недавно. И он был уверен, что он будет ставить Беккета или Ионеско, абсурдистов вот этих, в ожидании Годо или что-то в этом роде. И в аэропорту лежит пачка роман-газеты, дешевые тогда, по-моему, 50 копеек стоило или 25 копеек, что-то в этом роде. И он листает, а они все были в синеватых обложках, а одна тетрадочка в розовой. Он берет эту розовую. Это был Пегги пес, бегущий краем моря. Арай акукук мексикен дүйеденен думана бу дүйеди бүтүн көдөк таанымнан кебисте ханыныры олгонун устанасына чаган ебит. Ачага бекенин аны көрбөп. Оларды көрбөппүз, оларды көрбөп боллак. Ол акукук дегенер. Очо кутуга бардым манна урабыт я. Беги үрем жаннары улханга чабар усталар ките алыптык. Киндерге керен ама өстөрүгө көпсөр буылыңына. Бия, кидия дейбет. Бия керен ама калбек. Өші билексіңді кистер болпыннан. Оскай болдың, тоқта! Эй, станды! Кехек! Тияличі тайуын! Өскененен тияличі де боллаққына. Өт сабылғада бол батақ боллаққына. Қанналары ең қалуын тиялларың. Эбетерен, андайда атылырыптары мұнеңін іссайып жағынды. Онтығы кеттен ордаңын тиялларға тәркан соқты. Қартар дейбен. Estandı, bir andın, bir günü gitti kırığa barın, gidip uyuyan barı, öttüğünde, yine amman ne morada ıslattı, yine hatta kebiledi. Kartlar diben, istandın, tüyal içinde bollakına, üç sabukada bol batak bollakına. Samı bakam burkatı, benim morada bitmeden esketilen, tüyal içinde rari, benim morada bitmeden enti. Ne geç? Tehekken, atamın büyükpün, atırıkpün, oğlum ameliyat troyak doğayla. Bu var, böyle. Atkıcık doğak edin, kınarı doğanlık, kınarı atkıcık. А еще благодаря этой истории я узнал про Аланхо и Аланхасут. Я узнал кое-что потрясающее про якутский язык. Потому что пока там рабочие вешали декорации, я говорю, ребята, вы же мне напишите хоть программку, я же не запомню. Ну, Чингис Айтматов, да, а вот режиссер, художник, актеры, актрисы. И оба они взяли по бумажке и написали. Зачем они вдвоем писали, я не знаю, но это тоже удача большая. Потому что я беру две бумажки, на одной написано
«Желанный зеленый мой берег», а на другой написано «Желанный голубой мой берег». Я говорю, мне столько много выпили, чтобы... Давайте решите, какой берег-то. Ну и вот тут оказалось, что на якутском языке, когда человек себе представляет желанный берег, он его видит, прямо видит. И кто-то видит его зеленым, а кто-то видит его голубым. И вот оказалось, что якутский язык совершенно по-другому устроен. И восприятие якутов устроено совершенно по-другому. И когда Алан Хасуты рассказывали вот эти саги, эти потрясающие истории, могли рассказывать и день, и два, какой-нибудь супер Алан Хасут может 5 дней чего-то рассказывать, и все сидят и слушают, и они видят это как кино. Я позавидовал очень сильно. Я позавидовал. Я не знаю, сохранилось ли это качество якутского языка и качество восприятия. Ну, сейчас восстанавливать пытается после... Я думаю, что это огромная проблема. Потому что воображение, которое позволяло им 100 лет назад, и 200, и 300, видеть рассказываемое, воображение это уничтожил телевизор. Все, тебе ничего не надо воображать, тебе все время дают готовую картинку. Я думаю, безнадежно пропало. Потому что, ну, каких-то фанатиков можно, наверное, увлечь, та-та-та, но это будет опять кучка людей, 15 человек или 20 человек, а молодежь будет смотреть телевизор, будет смотреть кино и будет по-английски. И ничего этого не будет, к сожалению, это так. Надеюсь, это останется в нашем разговоре и не будет удалено. Ну, правильно вы говорите сейчас вот среду, которая воспринимает вот это Аланхо, ее воспитывать надо сейчас. Конечно, есть... Вы бессильны это сделать. Я объясню, почему. Ага. Вы будете воспитывать сколько часов в день? Ну, сейчас открывается школа Аланхо. Вот, очень хорошо. Сколько будет мальчик этот учить Аланхо и тому подобное? Ну, в день. Очень... Ну, сколько в день? В день, ну, не знаю, но сейчас вот эти Значит, я знаю, чего будет. Ага. Будет так, что мальчик или девочка, они будут это изучать, потому что в школе такая программа, и это будет максимум 45 минут в день. А скорее всего 2 урока в неделю. Остальные 23,5 часа в день у них будет вот то, что есть. Телефон с экраном, Инстаграм, неважно что, и телевизор. Поэтому ваши 45 минут против 23 часов бессильны. И не только ваши, и наши. Весь мир катится. Весь мир катится, и русский язык съеживается, не только якутский. Если посмотреть, вот если бы сделать такой график, как русский язык сокращается. Грузия молодая уже не говорит, Казахстан перешел на латиницу. А что это значит? Это значит, что все книги, миллиарды книг, которые были накоплены в СССР на кириллице, онемеют. Даже зная русский язык, человек не сможет их читать, потому что он кириллицу не будет знать. Он же знает теперь только латиницу. И сказать «здравствуйте» он может, а прочесть не может. Эти буквы не его. Ну и откуда идет это все зло, как вы думаете? Ну, люди делают деньги, большие деньги. Они продают вам кино, они вам продают телефоны, они вам продают все. Все. И вы для них не люди, а покупатели. Неважно, покупаете вы кроссовки, одежду, телефон, телевизор, машину. Вы покупатель и ничего другого. И посмотрите, сколько денег вкладывается в рекламу на любом телевидении.
неважно, это Россия, Америка, Франция, Германия, миллиарды, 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 и вся реклама сводится к одному слову – купи. Найдите-ка мне рекламу, где будет написано «Узнай» или «Выучи якутский язык». Есть такая реклама в Якутии? Есть. Да Кстати, ладно. Да, есть. И где она висит? Она в межпрограммке. Вот это вот, да? Да, А вот билборды на улицах нет? Нет. Нет. Вот. Значит, дорого. Якутский язык не потянет такие расходы. Есть какая-то надежда, что и русский язык когда-то воспрянет, и русская культура. Мы не первые. Уже Пушкин в лицее изучал латынь и древнегреческий как мертвые языки. Культура Эллады и культура Древнего Рима тоже кое-что значили. Но эти языки исчезли. Латынь превратилась в мертвый язык, хотя на латыни говорила вся наука европейская. Вся медицина до сих пор говорит на латыни. Но нет. Латинская литература недоступна никому, почти никому, кроме вот ученых. Все мы получаем в переводе. А беда еще в том, что теперь все, кто отказались от русского языка, уже никогда не получат европейскую мировую литературу на том уровне, на котором она приходила к человеку на русском. Потому что, как ни странно, но советское время, скажем так, с 30-х годов и до конца СССР, то есть вот эти 50 лет, это было время, когда русская школа перевода была абсолютно лучшей в мире и недосягаемой. Потому что только в СССР талантливые писатели, гениальные писатели занимались переводами, потому что на русском они не могли сказать, что они думают. А вот переводя Шекспира, могли. Поэтому никогда ни при каком режиме другом, например, Пастернак не стал бы заниматься переводами. Он перевел Гамлета и так далее, и так далее. Почему? Потому что там было настоящее, на таком уровне. У Шекспира же очень политические пьесы. Там убивают королей, например. Попробуй-ка, советский писатель, напиши-ка на эту тему. Ну, то есть, пожалуйста, если ты будешь писать про Генриха VI, но про сегодняшний день нет. Поэтому русская школа перевода была недосягаема. Например, немцы, такие немцы, знаете, есть билингвисты, у которых и русский, и немецкий абсолютно оба родные. Они говорят, Томас Манн на немецком лучше, на русском лучше, чем на немецком. Фолкнер не хуже, Хемингуэй лучше. А уж Винни-Пух на русском в 100 раз лучше, чем на английском. Когда я был в Якутске последний раз, это как раз был фестиваль «Желанный берег», и в программе этого фестиваля был Гамлет. Если кому-то интересно, может прочитать мою статью про это дело. В интернете она называется «Убийцы Гамлета», а на бумаге она называлась «Гамлет непобедим». Так вот, вот этот якутский Гамлет был просто ужасен. И он настолько был ужасен, что когда было закрытие фестиваля, и награждали, и я там получил скульптуру, где лодочка и 4 человечка. Я понимал, что в этой обстановке ругаться нельзя, но я все-таки сказал там со сцены, что Гамлет и, скажем, Дон Кихот – это не те фигуры, которых надо опускать в грязь. Я считаю, что это абсолютно безнравственные спектакли. Их в Москве таких хватает.
У нас есть такие. Вот я там же и про Бутусова написал. Он, между прочим, главный режиссер Вахтанговского театра. Я бы сказал, даже какие-то подлые спектакли. Потому что это опускает людей. Опускает прямо в грязь. А то, что он якут, ваш этот, Потапов, по-моему. Потапов, да. Да, и то, что он, по вашему мнению, молодой, хотя ему уже 40, а это совсем не мальчик, никак не меняет этого. Какая разница, якут он или не якут? Какая разница, кто вас ударил по лицу? Вы в это время будете спрашивать национальность? Нет. Подонок. Вот и все. Поэтому ничего национального тут нет. Это дело этики уже, а не эстетики. Они-то говорят, что они эстеты. Слушайте, эстеты, а почему вам так нравится дерьмо? Почему у вас Гамлет на сцене садится на горшок? Почему бы вам, если вам хочется показать, как артист садится на горшок, не взять бы какую-то другую пьесу? А если бы он взял Аюнского и посадил бы Аюнского на горшок, может быть, якуты не так бы благосклонно отнеслись к этому? Может быть, за Аюнского они бы решили заступиться? Ну, это не мне решать, это вам там решать. Это общая тенденция сейчас же. Нет. Тенденций всегда много. И человек выбирает, какой тенденции ему следовать, высокой или низкой. Неправда, что всюду только низкое. Это просто неправда. Мы же видим другое. Но вниз гораздо легче. Это правда. Таланта не надо. Надо только подумать, какую мерзость еще не показывали. Дай-ка я ее покажу. И буду я авангардист.